Для создания образа мы будем использовать натуральные оттенки такого природного происхождения. Это будет камуфлирующая база натурального бежевого оттенка, которая будет, в принципе, подчеркивать натуральность и создавать такой эффект покрытия без покрытия. Базу я буду наносить в технике выравнивания, чтобы добавить плотности пигмента, чтобы цвет смотрелся более насыщенно. Поэтому буду добавлять немножко объема, но в пределах разумного, чтобы не перегружать ногтевую пластину. На этих 3 пальцах я буду использовать обычную прозрачную базу за счет того, что сверху мы будем класть насыщенный, плотный зеленый оттенок, опять же природный, поэтому нет смысла класть камуфлирующую базу натурального оттенка. Ну, и здесь я продолжаю работать камуфлирующей базой, потому что данная рука у нас будет в таких натуральных приглушенных оттенках. Мы задаем сейчас подтон нашему покрытию, и сверху уже у нас будет такой небольшой дизайн с акцентами на природу, на натуральность, а никаких громких ярких оттенков. Правая рука у нас будет в таких максимально приглушенных оттенках. Мы использовали для этого камуфлирующую базу. Также мы добавим матовый, чтобы приглушить все наши цвета. И буду использовать акварельные краски, чтобы как раз таки показать текстуры. В основу мы берем зеленый цвет и коричневый, плюс добавляем немножко блесток в виде потали. Опять же, она будет символизировать золото, что является таким природным сочетанием. И сейчас я все, собственно говоря, буду это воплощать в реальность. И сейчас как раз покрываем матовым топом. Размываю такой плотный зеленый оттенок. Нам нужно будет чуть посветлее. И чтобы все-таки у нас это было больше похоже на текстуру, я уже полусухой кистью убираю излишки краски. Можно наложить несколько слоев. Размываю границу, чтобы она не была такой яркой. Сейчас будем использовать коричневый оттенок. И сейчас на наш дизайн мы будем сверху класть фольгу Поталь. Она будет как раз таки подсвечивать наш дизайн, добавлять немножко легкости, воздушности. И здесь на самом деле начинается ювелирная работа, потому что нужно отщипнуть достаточно маленький кусочек, чтобы не перегрузить наш дизайн. Самое главное — нанести базовое покрытие, чтобы фольга удержалась, и тщательно втоптать фольгу в дизайн, и при этом, чтобы он еще и не размазался у нас. На второй руке у нас уже будет больше цвета, но все цвета на самом деле они очень естественные, не вызывающие, не громкие. Сейчас я думаю, что каждая девочка в этом сезоне сделала себе зеленые ногти, потому что это действительно было модно и актуально. Я думаю, что это продлится еще долгий период времени. Но самое такое красивое и главное сочетание — это когда зеленый переплетается с бежевым, при этом также присутствует золото. В качестве основы мы берем зеленый плотный оттенок. И на 2 ногтя мы полностью перекрываем их плотным цветом, на 3 мы будем делать уже дизайн. У нас, безусловно, будет покрытие в 2 слоя, поэтому первый слой я наношу в качестве подложки с небольшими отступами от кутикулы и боковых стенок, чтобы только сделать подтон и, самое главное, выгладить материал, чтобы не было никакого лишнего объема. На правой руке мы все повторяем, также наносим матовый топ, а на левой ручке мы начинаем покрывать 2 слоем. Здесь я уже буду делать более глубокий прокрас. Предварительно отталкиваю еще раз кутикулу, чтобы освободить себе площадку для покрытия под кутикулу, чтобы у нас была иллюзия, что нету, скажем, никакого стыка с границей кутикулы. И буду использовать также плотный зеленый оттенок. Немножко помогаю себе более тонкой кистью, чтобы вывести ровную границу покрытия, и чуть глубже завожу под кутикулу. Снимаем липкость с матового топа для нанесения акварельных красок. Заранее подготовили себе зеленую краску, влажная кисть
И здесь уже начинается ваш полет фантазии. То есть как вы видите, как вы чувствуете. Главное, чтобы это не были ровные четкие линии. Больше легкости в своих движениях. Можно даже добавить такой эффект дрожащей руки. И здесь не должно быть плотности. То есть ваш цвет, он должен растекаться, он не должен быть ровным. Именно поэтому я уже полусухой кистью убираю все излишки, чтобы как раз-таки убрать четкую границу и сделать рисунок более таким воздушным. И опять у нас начинается ювелирная работа. Устанавливаем небольшие капли, отщипываем кусочек фольги и переносим на то место, где планируем ее устанавливать. И сейчас мы будем делать такие же легкие хаотичные движения на левой руке модели, как представлено на безымянном пальце. Будем использовать гель-лак, которым делали покрытие, и тонкую кисть. Движение вы можете делать абсолютно в любом направлении. Здесь ваш полет фантазии, то есть как вам больше нравится. Я буду начинать с левого синуса и двигаясь вниз. Движения легкие, без сильного нажима на кисточку. Здесь буквально мы делаем как будто бы такой подмалевок. И здесь у нас уже присутствует липкость, поэтому я просто набираю фольгу Паталь. Здесь уже нам нужен будет больший размер, поэтому можем смело отрывать достаточно большой участок. И опять же приклеиваем в том направлении, в котором вы хотите ее видеть. Не надо наносить базовое покрытие, оно и так хорошо у вас приклеится. И сверху наш дизайн мы перекрываем топом, в зависимости от того, какой топ вы хотите видеть. Если это глянцевое покрытие, соответственно, лучше взять топ с блеском и желательно с ультрафиолетовой защитой, потому что здесь у нас покрытие более натуральное, чтобы у нас, собственно говоря, защищалось оно на солнышке и не было выгорания. Если хотите делать матовое покрытие, я рекомендую все-таки использовать топ Velvet, который добавит объема и сделает покрытие более шершавым. Ни для кого не секрет, что натуральность сейчас занимает все больше лидирующих позиций, поэтому в основу образа для Интершарма 2022 я выбрала именно натуральные оттенки, связанные с природой, с какими-то стихиями. Как вы можете заметить, у нас присутствует натуральный бежевый оттенок, камуфляж, и также это изумрудный оттенок, натуральный, зеленый, без ярких кричащих акцентов. Ну и, конечно, мы добавили маленькую изюминку в виде фольги Паталь, которая обязательно привлечет внимание на таком маникюре.